звенела музыка в саду. Таким невыразимым горем, свежо и остро пахли морем на блюде устрицы во льду. Он мне сказал: я верный друг, и моего коснулся платье, как не похоже на объятия прикосновение этих рук. Так гладят кошек или птиц, так на наездниц смотрят стройных, лишь смех в глазах его спокойных под легким золотом ресниц, а скорбных скрипок голоса поют за стелющимся дымом. Благослови же небеса, ты первый раз одна с любимым.